через реку, видит река в реке рак. Сунул река руку в реку, руку река цап. Ехал грека через реку. А песенку давай. Грека в реке рак. Чтобы папа добрым был, чтобы он не нацелил ко мне конфетку. Мячик, а ножнички где? Ножнички. Так, а телефончик где? Молодец. Телефон. Молодец. Макар в карман, комарик попал. Комар у Макара в кармане пропал. А светофор где? Грека через реку. Видит грека в реке рак. Сунул грека руку в реку. Рак за руку, греку цап. Давушка, где светофор? Покажешь маме? Светофор. Светофор, Давид. А ну, внимательно посмотри, где светофорчик? Вот, умничка. А мячик где? Мячик. А жучок? Где жучок? Ж. Молодец. А ежичек где? А ну, внимательно. Вот жучок. Нажимай на кнопочку. Жучок. Не, на жучка нажимай. Смотри, возле жучка там, видишь, кнопочка? Не? А елочка где? Посмотри. А ну, внимательно посмотри, где елочка? Не видишь еще? Вон елочка. Молодец. Ёлочка. Ель. Так. Ель. А юла где? А ну посмотри внимательно, где юла, Давидушка? А ну, маме, покажи, где юла. Где юла? Ищи, ищи, ищи. Это щука, Давидушка. Забыл, не помнишь, да, где юла? А шапочка где? Шапочка, Давушка. Вот, молодец. Шапа. Так. А эскимо, где мороженое? Эскимо. Не-не, внизу, Давушка. Не запомнил еще, нет? А лимон где? Где лимончик, Давидка? Эскимо. Покажи, где лимончик, Давушка. Нет, ты своим пальчиком. Маме надо пальчиком показать, да? Маме надо. Юла. Так, а цвета? Черный. Черный. Девять. Белый. Белый. Осень. Фиолетовый. Фиолетовый. Давай с мамой нажимать. Голубенький. Сегодня Макару в карман комарик попал. А вот смотри еще. Комар у Макара задрожали зайцы, увидел волка на лужайке. Задрожали зайцы, увидев волка на лужайке. Ехал грека через реку. Видит грека в реке рак. Сунул грека руку в реку. Рак за руку, греку цап. Смотри, один, два, три, а три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, десять. Красный, синий, желтый. Нажимай сюда. Розовый. Розовый. Голубой. Мама своим пальчиком, да? Голубой, оранжевый, фиолетовый, белый, а черный. Ехал грека через реку. Видит Макару в карман, комарик пап. Задрожали зайки, увидев полка на лужайке. Задрожали зайки, увидев волка на лужайке.
А вот Давай, это. выучим смешную скороговорку. Мама, маму пальчика. Шесть. Ягодка. Сыр. Твёрдый знак. Подъезд. Видишь? Подъезд. Вот это Юла. Юла. Вот так делает Юла. Да? Эскимо. Эскимо. Фонарик. Фонарик. Здесь звук регулируется. Звук. Включить, выключить. Повторим весь алфавит. Изучение, игра. Б. Экзамен. Д. Дерево. Г. Л. Верблюд. Гитара. З. Зонт. Ёжичек, смотри, Давид. Как ёжичек делает? Да? Ёж. Лимон. Кислый-кислый, да? Лимон. Петушок. Петух. Очки. О. Лимон. Лимон. Да, лимон. А Юла где? Покажи. Вот, Юла. Да, Юла делает. А мороженое эскимо где? Вот, смотри. Эскимо. А шапочка где? Вот шапочка. Лимон. Лимон. А жучок где? Вот жучок. Умничка. Жук. Жук. А вот смотри, зонтик. З. Зонт. А вот белочка. Б. Белка. А. Апельсин. Апельсин. Ёлочка. Ель. Йогурт. Эль. Йогурт. К. Краски. Очки. Р. Радуга. Ножнички. Цапля. Цапля. Ножнички. Ножницы. Индеец. Индеец. Деревце. Д. Дерево. А сейчас проведем небольшой экзамен. Найди букву Б. Буква Б. Вот Б, да? Умница. Найди букву Е. Буква Е. У тебя все получается. Найди букву Я. Я. Где я? Ягодка. Ура! Найди букву Ща. Где буква Ща? Щука где? Щука, щука, рыбку ищи. Где рыбка, щука? Ну, рыбку ищи, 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 ищи. Ну, давай, ты же знаешь, где рыбка. Давай, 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 давай. Вот, смотри, зайчик. Вот рыбка, щука. У тебя все получается. Найди букву Г. Попробуй еще. Найди букву Г. Будь внимательнее. Все? Найди букву Г.